Последний солнцелуч за тучи скрылся, забарабанил дождь в мое окно. Весь мир надежд вдруг в бездну провалился, на сердце одиноко и темно. Как в жизни много разных поворотов, их нам не дано предугадать. Сегодня мы живем, мы ждем чего-то, а завтра мы не знаем, чего ждать. И снова разбиваются надежды, и снова разбиваются мечты. И снова от того, что было прежде, остались лишь обломки пустоты. Не описать боль сердца и тревогу, все непонятно нашему уму. Лишь вопль немой звучит из сердца к Богу. За что все испытания? Почему? И будто бы ответа ожидая, я к небесам свой взор подняла с мольбой. А там, лишь тучи чернотой сверкая, закрыли небо толстой стеной. О, неужели Бог так равнодушен? О, неужели отвернулся Он? О, неужели я Ему не нужен? Из сердца вырывался лишь слабый стон. И в этот самый миг, сквозь злые тучи, в том самом месте, где темным темно, прорвался солнце луч, великий и могучий, и нежно осветил мое окно. Мои глаза наполнились слезами, не может Бог дитя свое забыть, и тихими, прекрасными словами Бог начал с моим сердцем говорить. Ты думаешь, я поступал жестоко, когда твои мечты не исполнял, но ты не знала, что рядом, недалеко, тебя соблазн коварный поджидал. Ты плачешь, что надежды все пропали, но ведь надеялась ты на людей. Они не помнят то, что обещали, беде оставить могут и друзей. А разве ты забыла, как я с любовью тебя в минуты грусти утешал, и в сердце, как израненное болью, надежду новую, прекрасную вселял? И ты увидишь, рассудив немного, что те надежды, что разрушены были, закрытые перед тобой дороги к опасности или к греху вели. Ты в жизни многого не понимаешь. Доверься мне, я поведу вперед. Доверься, и увидишь, и узнаешь. Лишь мой путь к счастью, к радости ведет. О, как сильны слова любви святые! Мои глаза без страха поднялись. Я посмотрел наверх на злые тучи, а надо мной безоблачная высь. Как стало мне легко в одно мгновение, то радости пером не описать. Склонилась я пред Богом на колени, уста ж смогли лишь тихо прошептать. Спасибо за разбитые надежды, спасибо за разбитые мечты. Прошу я, мой Господь, чтоб, как и прежде, моею жизнью управлял лишь Ты. Аминь.